Якутия наконец-то настал этот торжественный момент. Именно сегодня начинаются 8-е летние спортивные игры «Дети Азии». Ну и, конечно, уже все спортсмены, все волонтеры, все участники, тренеры находятся у нас в городе Якутске. И вот-вот буквально сегодня все вечером. наготове, да, абсолютно все приехали, дождались все, кого ждали. Обещает невероятное зрелище. Мы тоже подготовились, увидели нашу заставку, да. Мы теперь вот такие яркие, спортивные, кстати, нарядные. И мы будем с вами каждый день, не только по рабочим дням, но и в выходные дни будем рассказывать самые интересные новости. Ну а сегодня в эфире мы вам расскажем про спортсменов, про волонтеров, про транспорт, как будут питаться спортсмены. Узнаем все секреты тех, кто организовывал у нас открытие. Также, что нас ждет, какие соревнования обещают быть самыми захватывающими, как это все будет судить. У нас сегодня будет главный судья. В общем, не переключайтесь, все самое интересное с утра пораньше о играх «Дети Азии» только у нас. Да, также мы поговорим с министром культуры и духовного развития. Здесь в прямом эфире мы расскажем про саму церемонию. Ведь уже сегодня состоится торжественная церемония зажжения огня игр «Дети Азии». Напомним, огонь традиционно был зажжен в национальном парке у подножия Ленских столбов. Маршрут эстафеты охватил все районы нашей необъятной республики. И сейчас уже все готово к финишу эстафеты, к началу игр «Дети Азии». Ну что, давайте посмотрим в нашем следующем сюжете, поговорим на эту тему. Главный символ соревнований зажигают ровно за 100 дней до их начала. Обряд проводят по якутским обычаям. Первый факел дает старт эстафете, и огонь отправляется в путешествие. Я уверен, что с каждым годом количество занимающихся не только детей, но и взрослых будет у нас расти. За последние годы очень значительное количество людей, которые вовлечены в спорт. Ну и, конечно, вот проведение таких мероприятий, как «Дети Азии», крупнейших международных, оно служит в первую очередь для того, чтобы как можно больше детей вовлекалось в спорт. Игры «Дети Азии» проводятся в Якутии с 1996 года, и за эти годы стали символом не только республики, но и всей России. Они собирают детей из многих стран и объединяют тысячи людей. На протяжении всего маршрута капсулу с огнем берегли и передавали его хранители. Они же обеспечивали сохранность и безопасность символа игр «Дети Азии». Чувствуем гордость, чувствуем ответственность, потому что мы провели огонь по всем районам Республики Саха-Якутия. Это было долго, так как эстафета началась с церемонии зажжения огня на подножии Ленских столбов 19 марта 2024 года. Огонь игр по Якутии пронесли 550 факелоносцев, среди которых 42 выпускника игр разных лет. В каждом районе эстафету встречали лучшие спортсмены и ветераны физической культуры. Протяженность маршрута эстафеты составила более 37 тысяч километров. Впереди долгожданный финиш. Торжественная церемония зажжения огня 8-х игр «Дети Азии». Во время проведения эстафеты огня игр «Дети Азии» ряд улиц в городе Якутске будут перекрыты. Для водителей в интернете уже предлагаются возможные схемы объезда. Также 17 автобусных маршрутов будут передвигаться по альтернативному пути. Зажжение огня даст старт началу соревнований и новым победам. «Дети Азии» уже объединили более 15 тысяч юных спортсменов, для многих из которых это стало стартовой площадкой в мир большого спорта. Ирина Жданова, Ринат Нахиев, Якутск. Масштабное спортивное событие – это тяжелое испытание не только для спортсменов, тренеров и судей, но и для журналистов. Абсолютно верно. И в эти дни в Якутск прибыли фотографы и корреспонденты со всей республики, российских и мировых изданий. А официальным бродкастером впервые стала телекомпания НВК «Саха». Все средства массовой информации Якутска в эти дни бросили свои силы на освещение игр «Дети Азии». Опытная команда спортивных журналистов в ежедневных журналах игр будет знакомить не только с самыми горячими схватками, но и с образовательными и культурными событиями, которые пройдут в рамках игр. Ежедневники будут в свободном доступе. У нас уже собрана команда
В первую очередь, конечно же, это лучшие спортивные журналисты республики. Они вот сегодня уже здесь собрались, и я с радостью представляю своих коллег. Очень рада с ними опять встретиться через много лет. Это Игорь Платонов, Александр Посельский, Сандал Никаноров. Ну, то есть это у нас будут главные авторы, которые будут в первую очередь писать о спортивных мероприятиях. Мы все их очень ждем, и я надеюсь, что, как обычно, ребята порадуют нас отличными и интересными материалами. Начало побед осветят и корреспонденты Якутского Саха-информационного агентства. С материалами спортивного события читатели могут ознакомиться не только на сайте, но и в социальных сетях агентства. Основные ресурсы нашей редакции будут брошены на освещение как самих спортивных игр, то есть соревнований, так и на освещение культурной программы, которая будет сопровождать это мероприятие, то есть фестиваль «Мамонтенок», кинофестивали и так далее. Трансляцию открытия и закрытия главного спортивного события покажут на федеральном телеканале. Открытие игр отработает команда профессионалов телеканала Матч ТВ. Помимо режиссера трансляции, звукорежиссера, операторов и новостных корреспондентов в составе команды сотрудники виртуальной графики. С коллегами от НВК в совокупности мы делаем 14 камер, от нас предоставляем виртуальную графику. Ну, то есть в трансляции вы увидите, там на фонах в небе будут развиваться флаги, отрисованные виртуальной графикой. Ну, плюс там еще всякие разные красоты. Решили разнообразить трансляцию в этом плане. Только более 50 сотрудников телекомпании задействованы в ежедневных выпусках дневников игр, утренних и вечерних проектах. Все это на русском, якутском и английском языках. Всего в играх задействовано свыше 300 сотрудников медиакомпании. Национальная вещательная компания «Саха» освещает игры «Дети Азии» с момента их основания, с 1996 года. А 2024 год стал особенным. Если все прошлые игры вещали федеральные телекомпании, то в этом году впервые право официального бродкастера досталось НВК «Саха». Экраны, где ваши линии? Действительно, сегодня у нас с компанией будут работать 368 человек. Это очень большая группа, это большая группа дневников, трансляций игр. Мы в этом году на этих играх как никогда сделаем много трансляций. То есть с 21 вида спорта будут вестись трансляции по нашим 4 телеканалам. Те виды спорта, которые не вошли в трансляции, они обязательно попадут в наши дневники. И хочу сказать, что нашими сотрудниками будет делаться история этих игр, то есть игры пройдут, а история останется в нашем архиве. А нашим телезрителям остается только следить за главным детским спортивным событием этого года. Самые зрелищные схватки и интересные моменты игр «Дети Азии» смотрите на наших телеканалах НВК «Саха», Якутия-24, «Мамонт», а также на официальных сайтах и социальных сетях. Катерина Винокурова, Иван Сорокаумов, Якутск. Доброе утро. Расскажем о самом главном к этому часу. Сразу несколько улиц будут перекрыты сегодня вечером рядом со стадионом Туймада. Окружная администрация напоминает, с 18 до 21 часа перекроют движение транспорта по улице Лермонтова на участке от Петровского до Короленко, по улице Октябрьская от Горького до Лермонтова, а также по улице Кирова от Горького до Лермонтова. Связано это с проведением генеральной репетиции открытия 8-х спортивных игр «Дети Азии». Большое событие. 8-е спортивные игры «Дети Азии» на низком старте. Сборные команды продолжают готовиться к ответственным соревнованиям. Участники сборной Республики Саха-Якутия накануне встретились с главой региона. Айсен Николаев дал напутственные слова, и слова поддержки спортсменам и пожелал им больших побед. Присутствующие, в свою очередь, поделились своим уровнем готовности к старту спортивных игр. По 24 видам спорта Якутию представят 370 спортсменов. Настрой участников боевой, подготовка и учебно-тренировочные сборы прошли на высоком уровне, без травм. Впереди у спортсменов самое ответственное время – непосредственно соревнования. Настрой, конечно, боевой, настроение хорошее. Ну, подготовка по плану, все мероприятия и на все учебно-тренировочные сборы ребята прошли хорошо, без травм.
Подготовка, я думаю, прошла успешно. Сейчас посмотрим. Самое такое ответственное время сейчас. Но по 24 видам спорта первая команда полностью, это 245 человек, спортсменов, и во второй команде 125 спортсменов, это не включая командные виды спорта. Но у нас две команды, всего 370 спортсменов, и 121 спортсмен, и иные специалисты. Накануне и юные спортсмены из Белоруссии прибыли в Якутск на летние игры «Дети Азии». В составе делегации 187 человек, из которых 114 – это спортсмены. Они будут соревноваться в 12 дисциплинах. На зимних играх «Дети Азии» в Кузбассе белорусские спортсмены завоевали 11 медалей в 9 дисциплинах. В этом году на летние игры приехало еще больше участников. Полет наш пошел прекрасно, но мы прилетели вчера. Мы сегодня встречаем делегацию. Мы вчера приехали, посмотрели здесь объекты, их готовность уже, насколько сегодня у нас опыт проведения подобных мероприятий большой. Мы провели в 2019 году вторые европейские игры, в прошлом году игры стран СНГ. И я хочу сказать с уверенностью, что вы молодцы большие, подготовились очень хорошо к данному мероприятию. Самое главное, чтобы получили наши спортсмены опыт. Мы впервые участвуем в подобного рода мероприятиях. С 96 года уже проводятся игры Азии, а мы первый раз приехали такой делегацией. Уже сегодня в 19 часов на стадионе Туймада в городе Якутске состоится торжественная церемония открытия 8-х игр «Дети Азии». Сегодня у нас в гостях министр культуры и духовного развития Афанасий Ноев, с которым мы обсудим предстоящую культурную программу. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, как идет подготовка к открытию игр «Дети Азии», а также сколько участников культурной программы прибыло в Якутск? Вот и наступил день, когда мы сегодня открываем международные спортивные игры «Дети Азии», которые были основаны нашим первым президентом Михаилом Николаевым. И сегодня мы торжественно будем открывать стадион Туймада, который полностью реконструирована. Большие ремонтные работы. И, конечно, культурная программа, она в первую очередь предусматривает это торжественное открытие, где будут участвовать 3,5 тысячи человек. У нас из 24 районов республики приехали 68 коллективов. И, конечно, тут коллективы наших учреждений культуры, потом коллективы детские, молодежные, городских учреждений, поэтому очень много мы внесли для того, чтобы все они приехали, команда работала. И вот 2 недели, как Андрей Савич Борисов, как художественный руководитель, и Руслан Тараковский, как режиссер, они все это делают, готовят. И мы сегодня увидим в прямом эфире и НВК «Саха», и Матч ТВ открытие международных игр «Дети Азии». Это, конечно, для нас очень такое ответственно. И с другой стороны, конечно, мы горды тем, что Михаил Ефимович основал, и мы сейчас продолжаем ту работу, которая была начата первым президентом. И я хотел бы сказать, что 1 июня мы открыли выставку, посвященную первому президенту, именно как основателю международных спортивных игр «Дети Азии» в выставочном комплексе «Россия. Моя история», где уже 2500 жителей города Якутска, особенно дети, уже посмотрели, посетили. Поэтому эта выставка уже была началом нашей культурной программы. А что будет еще частью культурной программы? Во-первых, все площади города Якутска, это большие площади, это площадь Дружбы, Комсомольская площадь, площадь Орджоникидзе, где будут проходить именно большие культурные программы, и культурный парк, где площадь у нас Комсомольская, там будет с 11 каждый день, с 11 часов до вечера будут различные культурные программы. И потом площади Орджоникидзе будет то же самое. У нас каждый день культурная программа, концерты, выставки. И здесь надо отметить, что у нас очень много будет, конечно, мероприятий, связанных с детьми. У нас же и «Дети Азии», год детства в нашей республике, и год семьи в России. Поэтому с учетом именно направлений, которые мы выбрали, это семья, дети, спорт, дружба, любовь,
Там, поэтому в этом направлении будет вся работа проходить. И, конечно, в старом городе будет проходить выставка наших мастеров. Так, это тоже как бы очень привлекает гостей, людей. Поэтому народно-художественные промыслы будут там выставка. Поэтому мы желаем только жителям города Якутска и гостям, чтобы они посмотрели. И, конечно, отдельная культурная программа для участников. Это Олимпийская деревня. Там тоже наш Северо-Восточный федеральный университет как основной как бы оператор или основной там хозяин именно территории, где живут гости, спортсмены. Там они подготовили много тоже культурных мероприятий. И, конечно, у нас будет проходить 7-й цирковой фестиваль «Мамонтенок», куда будут тоже развернуты разные программы. К нам приехали уже 50 участников, так, из Монголии, из Вьетнама, из Белоруссии, так, Казахстана и, конечно, из субъектов Российской Федерации. Будут очень интересные выступления, особенно воздушных акробатов, и все это готовится. И наш самый северный цирк уже проводит 7-й раз, поэтому люди уже привыкли, поэтому мы надеемся, что оно пройдет на таком высоком организационном уровне. И, конечно, мы проводим и 7-й Якутский кинофестиваль этнических фильмов, так, и оно в этом году имеет такой формат того, что оно будет проходить в рамках именно форума «Желанный берег», так, который мы будем теперь проводить каждый год в связи с тем, что мы начинаем уже как субъект Российской Федерации, один из самых северных арктических центров Российской Федерации. Скоро, в следующем году, у нас будет открытие арктического центра, поэтому мы в этом году, начиная с игр «Дети Азии», будем проводить уже каждый год именно международный форум по разным направлениям, а в этом году именно форум будет посвящен кино. Поэтому 7-й кинофестиваль будем проводить. То есть разные у нас мероприятия. И в фильме уже отобраны членами жюри уже 9 фильмов, которые будут основными, которые будут между собой уже смотреть жюри, какой фильм лучший, так из представленных. А так вообще в жюри из 280 фильмов выбрало 9 фильмов. В том числе и якутские фильмы есть там, и фильмы других стран. Поэтому я все секреты не буду раскрывать. Так, надо, чтобы гости, зрители, чтобы посмотрели, поинтересовались, читали и интернет-ресурсы, и телевидение смотрели, чтобы что будет представлено именно в кинофестивале, и «Мамонтенок», и вообще культурная программа международных спортивных игр «Дети Азии». Поэтому мы нашим телезрителям, уважаемым жителям города Якутска, республики, гостям говорим о том, что добро пожаловать в культурные мероприятия, культурные программы международных игр «Дети Азии». Спасибо большое. Такой подробный рассказ, который не умещается, мне кажется, даже треть этой программы. Ну, и надо отметить, что зажжение огня, вообще старт игр зажигает еще и открывает огромную культурную программу, которая ждет жителей нашей республики, гостей. Спасибо большое за проделанную работу. Ну и с нетерпением тоже будем наблюдать со всей республикой открытие. Спасибо. Все команды, участники спортивных игр «Дети Азии» уже прибыли в Якутск. Из зарубежных участников первой прибыла сборная Сирии. Им повезло, ведь у них было время на акклиматизацию и адаптацию. Всего в делегации 33 человека. Это тренеры, сопровождающие организаторы и спортсмены. О том, как встретили юных спортсменов, сирийцев, расскажет Дарья Короленкова. После 8 часов полета и преодоления более 6000 километров юные спортсмены из Сирии прибыли в столицу Якутии. Каждого участника встретили волонтеры, которые помогали с багажом, ориентировали гостей по территории аэропорта и сопровождали их до транспорта, который доставил спортсменов к местам проживания. Мы встретили делегацию из Сирии.
наши обязанности в ходе встречи и провода спортсменов, да, то есть аккредитационного центра. Потом они будут заселяться в общежитие. Homeland after 8 years. Среди множества традиций игр «Дети Азии» одной из самых старейших является торжественная церемония поднятия государственного флага. Так, делегация Сирии под звуки гимна страны на флагштоке торжественно взымает вверх свой флаг. Этот символический акт напоминает о важности мира, дружбы и сотрудничества народов. У спортсменов появилась возможность не только подготовиться к соревнованиям, но и познакомиться с уникальной культурой и архитектурой города. И первой локацией стала одной из самых красивых мест. Это старый город. Именно здесь юным спортсменам проведут экскурсии, начиная от музеев, заканчивая прогулками около набережной. И несмотря на то, что они буквально здесь всего 2 дня, они выучили парочку русских фраз. Привет, Якутия! Сирийские участники настроены на победу. Это не первый раз, когда делегация Сирии участвует в играх. Впервые сборная выступила в 2012 году. Тогда команда завоевала 1 золотую и 5 бронзовых медалей. На протяжении всей подготовки в глазах участников горит огонь стремления к успеху. Тренеры отмечают высокий уровень мотивации и целеустремленности в спортсменах. Очень довольны, что мы приехали и бываем сейчас в Якутии. Мы очень были такие рады и счастливы, что мы будем участвовать в эти соревнования. Сегодня гуляем и посмотрим на старый город Якутия и будем смотреть в разных местах. Интерес к играм «Дети Азии» среди сирийских участников огромен. Вся команда полна решимости показать свои лучшие результаты и завоевать медали для своей страны. Я очень рад, что буду принимать участие в соревнованиях. Я надеюсь, что хорошо себя проявлю. Мы тренировались каждый день, у нас очень хорошие тренеры. Для меня это первые соревнования за границей. Меня очень удивили люди здесь. Они джентльмены, хорошие, улыбаются. В составе команды Сирии 29 детей-спортсменов, 13 тренеров, 8 организаторов. Они будут соревноваться за победу в боксе, дзюдо, легкой атлетике, настольном теннисе, спортивной борьбе и художественной гимнастике. Дарья Короленкова, Георгий Григорьев, Нюргун Старостин. Конечно, очень здорово, да, у нас команды прилетели, приехали, ну, а встречают и вообще работают с ними напрямую. Это, конечно, волонтеры, они играют огромную роль в организации игр «Дети Азии». Ну, кто бы мог подумать, но и я решила проявить свою гражданскую позицию и принять участие в таком масштабном спортивном мероприятии. И с гордостью могу сказать, что я волонтер летних спортивных игр «Дети Азии». Ну, кстати, вот эта футболка именно волонтеров, да? Правильно? Да. Вот, ну, а волонтеры у нас приехали из разных регионов страны, а также зарубежья. Всего будут задействованы около 2000 волонтеров. Подробнее давайте о их работе узнаем прямо сейчас. Этот улыбчивый парень прилетел в Якутск из Омана. Позади 20 часов полета и более 10 тысяч километров. С трапа самолета сразу волонтерский центр. Получать бейдж. Спасибо. На детях Азии Масуд Мохаммед Аль-Бади отвечает за питание, трансфер и старт тренировок сборной команды Омана. Он волонтер-атташе своей страны. Я в 3-й раз на играх «Дети Азии». В первый раз я был волонтером на играх во Владивостоке, затем в Кемерово, и сейчас мой 3-й раз уже в Якутске. И я очень взволнован. Волонтерство, помощь людям и в целом обществу делает меня счастливее. Я счастлив помогать. Помогать на играх из самой западной точки России в Якутск прилетел и Сергей Рощин. Для калининградца это вторые «Дети Азии» и оттого еще более ответственные. Сергей – тим-лидер, курирует работу сразу 76 волонтеров стадиона «Триумф». «Триумф» действительно один из самых больших стадионов, комплексов. Он вмещает в себя 3000 зрителей. Мы подразумеваем то, что все места будут заняты, безусловно. Что мы все готовы, мы прошли большое обучение, мы знаем каждый уголок этого стадиона,
Мы готовы встречать гостей, каждого посадить на свое место, рассказать ему, где что находится, какое мероприятие готово. Всего волонтеры охватят 19 направлений. От встречи в аэропорту до заселения в деревню спортсменов. Просчитают и продумают все до мелочей. Бывает, и обед пропустят, но первыми протянут руку помощи. Во время Детей Азии волонтеры также смогут помочь и горожанам. Подскажут дату и время соревнований, помогут определиться с видами спорта и локациями, ну и, конечно, подскажут дорогу. Здравствуйте. Как мне дойти до Лермонтова, 64? Это куда мне идти? Вы идете прямо, потом поворачиваете налево. 19 направлений. Из них самое крупное направление – это волонтер-спортивного объекта, где более 650 волонтеров и волонтеры атташе иностранных делегаций и регионов Российской Федерации. Там более 350 волонтеров. У волонтеров яркая форма оранжевого цвета, ни с какой другой не перепутать. А еще они веселые, и проблему решат, и улыбкой одарят. Обращайтесь. Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, Иван Саракаумов. Но видно, какой это сложный организационный процесс, да, ответы на все вопросы, касаемые спортивных игр, можно найти в главном информационном центре, который впервые создан за всю историю игр. Под единой крышей он объединил все службы, которые занимаются аккредитацией, сопровождением, размещением, протоколом соревнований. Да, и здесь можно получить любую информацию и 100% положиться на волонтеров. Центр заработал задолго до открытия соревнований и был на связи со всеми делегациями. Давайте посмотрим, как же работает этот информационный центр. Пожалуйста, ваши бейджики. Это заезд делегации из Уральского федерального округа. Важный этап получения бейджей, которые на все время соревнований станут основными документами спортсменов, тренеров, гостей. В главном информационном центре эта процедура занимает всего лишь несколько минут. Все системы автоматизированы и налажены. Волонтеры отточили каждый процесс. Мы сейчас пройдем часть пути, которую преодолевают все представители сборных и тренеров. Первым делом это аккредитационный центр. Здесь выдают такие бейджики. Далее нужно пройти в комиссию по спортивному допуску. Там же оформляются документы на заселение, а наши иностранные гости могут встать на миграционный учет. Ну а сейчас мы пойдем в центр, где выдают униформу волонтерам. Он тоже находится здесь же. Волонтер получает полный рюкзак с полным комплектом. Рюкзак вот такой. И полный комплект одежды. То есть у нас здесь две футболки. Это обычная футболка, поло, шорты и костюм с ветровкой и штанами. Также они получают панаму, бутылку для воды и сумку-пояс. Главный информационный центр объединил все структуры, которые сопровождают игры, начиная от службы размещения, заканчивая помещениями, где заседает судейская коллегия. Подобный опыт применяется на играх «Дети Азии» впервые. И такой подход облегчает многие процессы и координацию, а значит, пребывание спортсменов становится максимально комфортным. Спортивный информационный центр 8-х международных игр «Дети Азии» был создан специально для руководителей, делегаций, тренеров. На данных полках можно увидеть 24 вида спорта, на которых размещены детальное расписание, общее расписание по видам спорта. Также можете увидеть регламенты, положения на 2 языках. Также в рамках главного информационного центра у нас на 2-м этаже работают наши международники, да, наш международный отдел, а также взаимодействие с российскими делегациями, да, не только с иностранными. Опять же, все руководители и тренеры, и представители команды могут обращаться напрямую с вопросами, которые возникают к ним. У нас взаимодействие с делегациями, наша функция, она еще оказывает визовую поддержку, лингвистическое сопровождение. То есть очень-очень много функций, которые связаны именно с командами, именно с их пребыванием. Первым делом все спортивные делегации, прибывая в Якутск, встречаются с сотрудниками центра. У нас появилась уникальная возможность. Мы видим таблички, с которыми стоят волонтеры прямо в аэропорту. Вот, например, Казахстан. Ребята из Казахстана уже здесь, на территории спортивной деревни. Они приехали буквально сегодня ночью. Ну, а некоторые таблички ждут своего звездного часа. Вот, например, Беларусь. Здесь также есть Иран и КНДР. Будем ждать гостей.
В центре трудится 150 волонтеров, причем работа не прекращается ни днем, ни ночью, ведь заезды спортсменов могут происходить в любое время суток. Максим Кардозу, Виктор Олесов. Итак, про участников и волонтеров мы поговорили. Предлагаю перенестись на спортивные объекты, где уже совсем скоро начнутся главные состязания юных спортсменов. На протяжении всех игр «Дети Азии» стадион Туймада является главным объектом. Именно здесь пройдут торжественные открытия и закрытия, а также традиционные соревнования по легкой атлетике. Даже скажу больше, для многих жителей нашей республики «Дети Азии» и стадион Туймада являются одним целым, начиная с самой первой церемонии открытия. Делегации спортсменов 8-х игр «Дети Азии» совсем скоро пройдут по обновленному стадиону Туймада, ведь церемония открытия пройдет именно здесь. В самом сердце стадиона футбольное поле. Здесь заменили старый газон. На слой плотного грунта лежит 6-сантиметровое искусственное покрытие. Все по стандартам. Не забыли и про удобство зрителей. Самые яркие моменты спортивного состязания зрители смогут увидеть с удобных кресел на трибунах. А также немаловажным является безопасность. По периметру здания установлены видеокамеры наблюдения. На Комсомольской площади пройдут соревнования по баскетболу и танцевальному спорту. В здании по соседству Ледовом дворце Эль-Ботур тоже завершились все подготовительные работы. За медали здесь поборются спортсмены по тэквондо, дзюдо и кураж. А спорткомплекс Дохсун станет центром притяжения для боксеров, гимнасток и скалолазов. Преобразился до неузнаваемости дворец спорта «50 лет Победы». Там соберутся ярые фанаты футбола. Мы готовы к принятию международных спортивных игр «Дети Азии» по футзалу. Медали, секунды и преодоления. Самых быстрых пловцов определят в бассейне Чолбон. К эпичным стартам готовились заранее. Обновление входной группы, косметический ремонт и замена старт-тумб – это лишь часть колоссальной работы. Сделали капитальный ремонт кровли, еще проезды, площадки, а также полностью поменяли тротуарные плитки, установили новые витражи. Ловких и быстрых определят в самом крупном спортивном комплексе «Триумф». Порядка 3000 посетителей имеют возможность наблюдать за юными борцами, которые выйдут на помост. Процесс начался в марте. Мы начали отсыпку скальником берега. Состязаться на точность и дальность будут стрелки на стадионе «Юность». Спортсменов других видов спорта, в том числе масс-рестлеров, кикбоксеров, шахматистов и волейболистов, также ждут обновленные спортивные комплексы. На капитальный ремонт и возведение спортивных объектов из регионального бюджета выделили порядка 400 миллионов рублей. Даяна Федорова, Степан Достыров, Якутск. Успешное участие в спортивных мероприятиях требует качественного питания. Во время 8-х игр «Дети Азии» будет задействовано 37 объектов, где будут питаться 8000 спортсменов, тренеров, представителей команд, участников культурной программы и, конечно, волонтеров. Грамотное распределение питания спортсмена с обязательным восполнением затрат энергии, поддержание баланса организма – важное требование при организации питания спортсменов. Что входит в основу меню участников, какие особенности рациона у представителей разных стран? Мы работаем по утвержденному оргкомитетом примерному меню, которое состоит из сбалансированного специально для спортсменов с учетом килокалорий меню, где учтены необходимые для питания спортсменов белки, жиры, углеводы. Все это очень сбалансированно разработано уже. И на основе этого меню мы уже кормим, получается, всех участников. Тем не менее, с учетом того, что предпочтение стран, команд, которые попались в наши объекты, мы будем стараться немножко вводить коррективы, согласовав все это с и комиссией по питанию, и с Роспотребнадзором по желанию участников команд. Качественный состав пищи подбирается индивидуально в зависимости от личных физических характеристик спортсмена, вида спорта и уровня нагрузок. Учитываются и другие особенности. Ежедневно мы кормим более 1000 спортсменов. И среди них местные команды и спортсмены мусульманских стран.
для вот мусульманских стран мы кормим, приготавливаем заготовки из халяльного мяса говядины, халяльного мяса курицы. Для всех объектов питания есть единое примерное меню, составленное с учетом национальных особенностей представителей разных стран. Так как у нас в основном представители Средней Азии, то, конечно, это у нас шурпа, плов, ну и наши блюда, да, будут мучные изделия и так далее. В принципе, меню все обговорено, и как бы мы не первый год проводим совместно в составе университета такие мероприятия, конечно, ну, по видам спорта мы тоже будем учитывать, соответственно, да, что там у нас и орехи, и мед у нас идет, и минеральная вода, потому что, ну, у всех по-разному, конечно. У детей-спортсменов более калорийный рацион, но это в зависимости от вида спорта и возраста. Основное меню составляет 5500 килокалорий в день по нормативу. Но не для всех. У гимнасток суточная калорийность питания намного меньше. Мы стараемся ограничивать себя в еде и не кушать много мучного, сладкого. Потому что если будет гимнастка много весить, то будет тяжело работать. Ну, можно кушать почти все, но в малых порциях. Например, гречку, супы там, и после 6 не кушать. Пункты питания будут работать по системе «Шведский стол», где каждый может выбрать блюдо на свой вкус. Выбор будет представлен богатый. Организаторы надеются, что блюда, приготовленные с любовью, помогут ребятам достичь новых высот в спорте. Анна Васильева, Радомир Сергеев. О программе спортивных мероприятий мы сейчас поговорим с Юрием Ивановым, заместителем главного судьи 8-х спортивных игр «Дети Азии». Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, немножко о программе. У нас 24 вида спорта, и спортивная программа рассчитана поминутно, то есть по каждому виду спорта. Она находится на сайте игр «Дети Азии», то есть любой может ознакомиться, посмотреть. И, конечно же, мы приглашаем всех жителей города Якутска, ближайших улусов, посетить наши соревнования. Также прошу иметь в виду, что поскольку у нас по волейболу среди девушек добавилась 8-я команда, мы, согласно жеребьевке, разделили их на 2 подгруппы. И, пожалуйста, посмотрите внимательно, кто купил билеты. Там некоторые дни по 2 игры, раньше было по 4, сейчас по 2 игры. То есть, чтобы не получилось так, что по вашим билетам вы пришли, игр не было, просим внимательно ознакомиться, когда будете ходить на первые дни соревнований. Там расписание подробное будет висеть. Замечательно. Есть определенные традиционные виды спорта, а вот какие виды спорта будут впервые проведены в рамках соревнований? Впервые будет проведена лыж. Это очень интересный вид спорта, борьба на поясах. Также впервые будет включен кикбоксинг, и впервые включено скалолазание как демонстративный вид спорта. И, конечно же, и альпинисты, и скалолазы нашей республики, и соответственно, дети очень будут рады, что этот вид включен, потому что из-за этого построен замечательный скалодром. Зрители, кто ходил в Дохсун, наверное, видели. Также приглашаем ваших детей заниматься этим очень интересным, развивающим всесторонне человека видом спорта ребенка, и особенно учитывая то, что это олимпийский вид спорта. Да. Можете ли сейчас предсказать, где будет аншлаг? Я думаю, что аншлаг будет в волейболе, потому что волейбол один из самых популярных видов спорта. Очень много зрителей мы ожидаем в спортивном комплексе «Триумф», где будут единоборства, особенно вольная борьба. Вот в первый день этой программы, не игр «Дети Азии», а в первый день программы по спортивной борьбе будет девушки, во второй день юноши, в третий день греко-римская борьба и в четвертый день борьба среди сурдо-спортсменов. На ваш взгляд, вот в каких видах спорта будет наибольшая конкуренция, где будет очень, может, если так сказать, ожесточенная борьба? Да, очень высокая конкуренция будет в боксе, как и все игры «Дети Азии». Очень интересные бои ожидаются. Хорошая борьба. Я думаю, что практически во всех видах будет хорошая борьба, потому что заявились те команды, которые для нас вновь, и поэтому
Вот по волейболу женскому приезжает Монголия, а мы все знаем, не Монголия, Китай приезжает. А мы все знаем, что Китай в любых видах спорта, они стараются выступить хорошо, и поэтому это будет очень интересно. Сибирь хорошая команда, Урал хорошая команда. Ну и страны тоже постарались. Белоруссия очень хорошую команду привезла, поэтому во всех видах будет очень интересная борьба. Мы знаем, что и судейский состав очень сильный. А кто приехал, на кого стоит обратить внимание? Ну, в первую очередь, конечно же, главный судья соревнований Акшалов Мирей. Он выпускник наших игр 2004 года, чемпион мира, чемпион Азии, участник Олимпийских игр. И вот мы очень рады, что наши выпускники приходят к нам в качестве главных судей, помогают проводить соревнования. Также очень много судей всероссийской и международной категории практически во всех видах спорта. Поэтому судейство будет высококвалифицированное. И одна из главных установок наших проводящей организации, дирекции Международного комитета — это беспристрастность и одинаковое отношение ко всем участникам, потому что в первую очередь мы воспитываем молодежь. Конечно, спортивные соревнования тоже в первую очередь, но мы стараемся проводить наши игры так, чтобы у человека появился стимул дальше заниматься. То есть он понял, что это все четко, объективно. Даже если он не занял призовые места, то это значит, что он недостаточно готов, и что у него должно появиться стремление дальше заниматься, дальше тренироваться, расти, вплоть до чемпионатов России, чемпионатов Азии, мира и Олимпийских игр. Спасибо. Спасибо за подробный рассказ. Желаем честного судейства и, конечно, побед всем спортсменам, Да, насколько это возможно. Пусть победит сильнейший. Спасибо. Пусть победит сильнейший, самый подготовленный. Спасибо. Но уже через пару дней мы узнаем имена первых чемпионов спортивных игр «Дети Азии». На играх будут представлены 24 вида спорта. Каждая сборная команда представляет своих лучших атлетов. И буквально уже сегодня начнутся нешуточные баталии за призовые места. На какие медали они получат и что означает талисман игр, узнаем из следующего сюжета. Все дороги ведут в Якутск. Ежедневно прибывают рейсы самолетов из разных уголков азиатского континента. Земля Лунхо приветствует всех участников и гостей игр «Дети Азии». А первыми их при въезде в город встречают наши талисманы игр. Это модун, что в переводе «сила и мощь», и талисман волонтеров Саина «Лето», что в переводе «Саин». Мода на талисманы зверей пошла с 1972 года с Мюнхенской Олимпиады. Такса по имени Вальди стала первым официальным талисманом. Кстати, в том году наш прославленный борец Роман Дмитриев стал олимпийским чемпионом. Детские игры также не отстают. В 2008 году с третьих игр «Дети Азии» всенародно выбрали талисманом игр «Мамонтенка». Вот, например, в 2012 году все чемпионы и призеры увезли с собой такую замечательную игрушку. И мы надеемся, что «Мамонтенок» им напоминает о первых победах, о первых стартах, а также это память о Якутии, где 10 тысяч лет тому назад здесь, на этой земле, обитали самые настоящие мамонты. С тех пор на играх, проводимых на территории республики, мамонт – неотъемлемая часть игр «Дети Азии». Талисманов Модуна и Саину установили во многих локациях города. Производством маскотов занялась студия Just Style Production. Изначально мы сделали 12 штук. Это было еще в марте, а сейчас 50 штук готовится. По разным видам спорта, по спортивным объектам будут они стоять. Мне кажется, это у нас получилось. Мы дарим эмоции и классные фотографии. Также студия Яла Федорова занялась изготовлением ростовых кукол. Они тоже в ожидании своего часа. Ну а в этом году все медалисты получат вот такого симпатичного талисмана «Мамонтенка». Первым талисманом игр был мальчик Берген. Вся атрибутика игр разложена на витринах в музее. Здесь можно увидеть медали, начиная с 1996 года. Обновленный зал первым посетил главный судья Мирей Акшалов, он же выпускник игр 2004 года. Ему тогда не удалось выйти на пьедестал почета, а ведь очень хотелось получить медаль с якутским бриллиантом.
А когда проигрываешь, уже делаешь анализы, и оттуда выявляются свои недостатки, где-то недоработал вот это. И тоже и проигрывать надо. Вот я проиграл, ну, дальше готовился, и через месяца 3 я стал чемпионом Азии во Вьетнаме. Центральным элементом медали 8-х игр является сяргя, который занимает особое место в якутской культуре. Дополняет центральную часть медали выполненный в рельефе логотип игр. На оборотной стороне расположен логотип Международного комитета «Дети Азии». Отбор для участия на играх «Дети Азии» проходил не только среди спортсменов, но и среди моделей и учащихся кадетской школы в медально-наградную группу. Всего было отобрано 72 волонтера. Были назначены кадеты с высоким ростом, с хорошей подготовкой, хорошисты, отличники. На церемонии награждения мы будем поднимать флаг и также будем участвовать на торжественной открытии. Для девочек-цветочниц и вот для медально-протокольной группы девочки от выше 171 сантиметра. И все. И получается, после успешного собеседования нас пригласили буквально через месяц на еще одно собеседование, где мы уже все познакомились и начались первые какие-то вот такие рабочие моменты. Церемония награждения будет проходить на Комсомольской площади возле главного спортивного объекта стадиона Туймада. Именно здесь будут звучать гимны стран-победительниц. Ну а первые медали будут разыграны уже 26 июня. На цену награждения поднимутся самбисты. Следите за нашими дневниками. Начало побед мы покажем первыми. Юлиана Егорова, Степан Костыров. Ну а в продолжение нашего утра мы передаем слово нашим коллегам из новостного блока. Мы продолжаем знакомить вас с самым главным к этому часу. Ряд улиц в столице региона перекроют во время эстафеты огня игр «Дети Азии». Так, с 9 до 11 часов ограничат движение по следующим улицам. Набережная Романа Дмитриева, Ларионова, Сивцева, Суаруна-Амалона. На проспекте Ленина перекроют движение на отрезке от Хабарова до Дзержинского, а на Дзержинского на участке от проспекта Ленина до Черяева. Также будет ограничено движение транспорта с 9 утра до 13:30 на проспекте Ленина от Дзержинского до Каландрашвили. Частично перекроют улицы Орджоникидзе, Петровского, Октябрьскую, Ярославского, Кирова, Амосова, Ржакова, Короленко и Курашова. Участие в соревнованиях на играх «Дети Азии» примут более 3000 юных спортсменов из 30 стран. В общей сложности для проведения соревнований будут задействованы 87 объектов Якутска, в том числе 16 объектов для проведения соревнований, 25 для размещения участников, 29 – это объекты питания. Также будут задействованы объекты культурной программы. В целях обеспечения пожарной безопасности региональным управлением МЧС проведен комплекс превентивных мероприятий. Привлечены силы и средства МЧС России, противопожарной службы, поисково-спасательного отряда, службы спасения республики и государственной инспекции по маломерным судам Главного управления. С 25 июня по 7 июля на территории города Якутска будут проводиться 8-е международные спортивные игры «Дети Азии». В связи с этим Главным управлением для обеспечения пожарной безопасности объектов проведения и проживания участников и спортсменов предусмотрено выставление более 20 постов, более 100 человек личного состава и около 20 единиц техники. Силы и средства Главного управления к обеспечению безопасности международных спортивных игр готовы. На играх «Дети Азии» национальная вещательная компания «Саха» выступает официальным бродкастером. Так, масштабные соревнования будут освещать более 350 сотрудников медиакомпаний. Об этом сообщил генеральный директор НВК «Саха» Олег Марков. 24 вида спорта в рамках игр будут оперативно освещаться одновременно силами 6 передвижных телевизионных станций. Это 21 сотрудник наших партнеров «Матч ТВ» и 353 сотрудника компаний, включая 28 представителей наших филиалов. Также мы готовим дневники игр, которые наши зрители могут увидеть на каналах НВК «Саха», Якутия-24, Мамонт и Матч ТВ.
Якутский международный кинофестиваль этнического кино, приуроченный к играм, пройдет в Якутске с 28 июня по 3 июля. Мероприятие состоится в рамках Арктического форума искусств «Желанный берег» с участием иностранных и российских гостей. В конкурсной программе фестиваля представлены 9 фильмов. Для поддержки молодежи и начинающих кинематографистов впервые в программе кинофестиваля пройдет дистанционный всероссийский конкурс студенческих фильмов среди профильных учебных заведений. Кроме того, в креативном кластере «Квартал труда» пройдет сессия на тему кино. На этом пока все. Хорошего дня. Итак, что нас сегодня ждет? Да, конечно. Самое главное, это торжественная церемония открытия 8-х игр Дети Азии. Состоится сегодня в 19:00 на стадионе Туймада имени Николая Тарского в городе Якутске. Это нельзя пропустить. Мне Конечно. кажется, это будет шедевр, потому что это будет что-то такое колоссальное. Столько людей задействовано, столько костюмов шили, такая постановка. Нет, я это не пропущу. Нас ждет действительно трехчасовая программа, парад делегаций, спортсменов, флагов, вокальные и хореографические номера. Но также помимо церемонии открытия также пройдут и спортивные соревнования. Ну да, пройдет мини-футбол во Дворце спорта 50 лет Победы, начало в 10 утра. Также соревнования по самбо пройдут в Центре спортивной подготовки «Триумф». Начнутся они в 10 часов утра. Шахматы в корпусе факультетов естественных наук Северо-Восточного федерального университета также в 10 часов утра. Настольный теннис в физкультурно-оздоровительном корпусе «Сулус» они начнутся в 11 часов. Ну а, друзья, всю информацию подробную, в том числе программу, и купить билеты вы можете на официальном сайте Да, игр. билеты также будут продаваться на местах, то есть можно приобрести билет непосредственно в том корпусе, где будут проходить соревнования, ну, заранее подойти. Кстати, не забывайте, уважаемые жители республики, что есть льготные категории, то есть если у вас есть удостоверение многодетной семьи, внимательно тоже ознакомьтесь, нужно это все будет с собой принести, предъявить и получить свои льготы. Ну, а на этой замечательной ноте мы сегодня прощаемся с вами до завтра. И, конечно же, я думаю, что многие из вас, наших телезрителей, сегодня увидятся на церемонии открытия игр Дети Азии. Ждем вас всех завтра в том же месте. Давайте делиться впечатлениями. Пока.